И технологии, но технологию добычи урана Украина просто не тянет физически и финансово. У нас на сегодняшний день скупаются земли, Славянский Александровский район, скупаются людьми, которые работают в атомной промышленности и связаны с ядерной энергетикой с 2000 года. Даже Штепа, которая сейчас занимает пост мэра Славянска, Панклюев, который выкупает весь Александровский район, но человек, выкупая земли, не покупает комплексы. Он вынуждены были собственники пустить скот под нож. Выкупается только земля. В Александровском районе выходит урановая руда на поверхность. Я сам лично нашел месторождение. Не нужно бурить 11 километров, не нужно бурить 5 километров. Она на поверхности. Так вы сами себе противоречите. Зачем бурить, если мы на поверхности брать? Зачем шелмить? А уран, шел а уран, шел а уран. Шел уран добывают, уран добывают. А тремя не способами не в мире. Зачем долбать если били лопатой Не, долбает, брыз, не, не мешайте выступать. Уран а добывают тремя способами в Открытый шахтный метод выщелачивания. Способ бурения. Я разговаривал с бурильщиком, который пробурил Украину от запада до востока. Кроме Шевелинки у нас нет газа. У нас огромные залежи урана. Он сейчас работает в Казахстане и добывает там уран. Это катастрофа просто для Украины. У нас нет сланцевого газа. Представители компании Shell не ответили ни одного вопроса, кроме тех вопросов, которые выложены в интернете и всем доступны уже. Они не могут ни экономически обосновать, ни математически, ни физически этот процесс. Но урана на сегодняшний день дороже стоимости за грамм золота значит общедоступная общедоступная э, сайт э, ой, Минэнерго как заявил в начале 2007 года глава Минпроминерго Юрий Бойко в ближайшие три года Украина намерена увеличить добычу урана на 75% с 800 до 1400 тонн, где этот уран сейчас собираются добывать.